Дорогие подписчики и кто зашел на мой канал, я всех вас приветствую. Меня зовут Александр. И сегодня вместе с вами я хочу отремонтировать микроволновую печь. Причина поломки механическая. Что мы имеем? Имеем вот такую вот микроволновку прелестную. У нее все хорошо, кроме вот этой вот клавиши. Она дверь не открывает. Вот эта часть, которая отвечает за открывание двери, и вот здесь она отломана. Что будем делать? Ну, я думаю так. Я думаю, ребята, так. Взял я оцинковочку, сюда приложил, обрисовал это дело все, вырезал. И у меня получилась вот такая вот штучка. Просверлил я здесь отверстие на 4 и нарезал резьбу в этой вот жестяночке. Вот здесь сделал также 2 отверстия. И вот это все вот сюда вот так закрепится. Потом думаю сюда вставить шток из латуни, завинтить. Здесь его опаять. И думаю, у нас все получится. 2 шурупчика. Это от кассеты МК-60. Очень часто они меня выручают. Так, ну шток буду точить из латуни. Латунь возьму вот СП резистор переменный. Его если разобрать, вот, имеем вот такой вот кусочек латуни диаметром 6 миллиметров. Да, 6 миллиметров. Из него мы будем делать наш шток. Так, включаем станок. Лампа у меня зажигается, смотрите как. Раз. Это система. Так. Устанавливаем шток. Зажиманту. Поехали. Так, еще 50. Латунь пищит при обработке. Мажь, не мажь, она все равно будет пищать. Еще десяточку. Так, 4,5. Еще чуть-чуть.
4. Нарезаем резьбу. Есть. Отрезаю ножовкой. Почему ножовкой? Потому что резцы для отрезания я еще пока в процессе изготовления. Так. Есть. Если бы эту пимпочку делал Сергей Александрович, он бы ее перевернул, вставил в станок и еще раз проточил. Но у меня, ребята, есть под рукой напильник. И я это делаю напильником. Почему? Потому что садится батарея, и будет досадно, когда она разрядится. Так, и у меня ничего не получится. Наша пимпочка. Заворачиваем. Надо было лерку сточить на наждаке, чтобы вот этого вот поясочка не было, чтобы до конца дорезала. Ну да ладно. Здесь у нас это не столь важно. Вот нормально все у нас получилось. Так. Паяльник 100-ваттный. Будем использовать паяльную кислоту, потому как оцинковка, ее залудить надо большую температуру, да и качество будет не очень. Возьмем кислоту и сделаем это с кислотой, потом промоем это все дело. Ну, вони, конечно, от этой кислоты немерено. Так, латунь весь припой забрала на себя. Или это оцинковка какая-то с приколами. Или же надо залудить паяльник мне. Поправить. Мне не хочет паяться, ребят. Что-то я не пойму, что за оцинковочка такая. Да, мыть надо. Что-то здесь такое непонятное. Ага, не тут-то было. Значит, это не оцинковочка. Да. Попробуем тогда жир паяльный. Нет. Не то, ребята, не то. А не, жир немножко берет. Вот жир взял. Хорошо прогрел, жир взял. Отлично. Так. Пробуем жир. Сейчас я его немножко сюда доставлю. Чудеса на виражах.
Не хочет. Ну, ладно. Не буду я с этим играться. Сейчас мы сделаем по-другому. Сейчас я возьму молоточек. Сюда несколько раз ударю. И будет на этом все. Все. Раскрепал я это дело. Не буду я играться. Что за оцинковка, буду разбираться потом. Здесь вроде бы... Ну понятно, паяльник, плоскость, плохая плоскость паяльника. Здесь-то залудилась. Ну не знаю, как держаться будет. Рисковать не будем. Так. Собираем. Собираем нашу конструкцию. Так. Первый пошел. Все время, когда снимаю на камеру, работаю во время съемок, все время у меня какие-то нюансы получаются. Без них никуда. Что-то я поставил не ту сторону. Я же говорю, что смотрю в экран, надо смотреть сюда. Вот так оно должно быть. И тогда все будет хорошо. Так. Один. Второй. Хорошо, что пластмасса. Есть еще тело. Можно сделать. Ну, вот такое вот чудо получилось. Будем устанавливать. Не знаю, как вам будет видно, не видно. Но будем это дело устанавливать. Так. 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 Надо два болта фиксирующие завернуть. Первый. И второй. Так. Вот наша клавиша. Извиняюсь. Наша клавиша стала. Все нормально. Дверь закрыта. Вуаля. Вуаля. Что-то мешает. Сейчас посмотрим, что мешает. Открывать открывает, но дверца не отходит. Сейчас посмотрю, что там. Так, корректировочка внесена. Имеем отличное открывание дверей. Надо было все просто на место не спеша поставить, отрегулировать и все. Ну вот, ребята, как-то так. Эта ручка, думаю, теперь послужит еще долго. С вами был Александр. Желаю, чтобы у вас ничего никогда не ломалось. Всем желаю крепкого здоровья. Всем пока.